Ну, наверное, вот когда она не с работы, если они где-то значит, стоят три трактора, а рядом сидят оплегены Это работа по-российски, что Значит, запороль этот комбайн, что происходит дальше? Дальше этот никогда. Ему тогда если показывают Ваш Запоролся на самое некую. А тот, значит, едет, тогда еще мобильной связи не было, да, значит, едет в центральную со совхоза, оттуда едут два трактора. Значит, трактор. Но это вот да. они втроем, то есть вот этот вот легкий трактор Беларусь, и два гусеничных трактора ДТ цепляют этот комбайн и пытаются его вытащить, потому что его же надо вытащить на наших глазах от этого гавана не осталось, но остался металл Почему? Потому что с первой попытки трос порвался у одного из тракторов, значит, естественно, произошла отдача этого троса, он попал вот в эти барабаны, которые немцы надули, надули, реально, да? немцы надули воздухом барабан. Для России. Барабан взорвался, абсолютно верно. То есть вы поняли, что интеллигентные работы не будет. Совершенно обряд. При этом, вы же понимаете, что комбайн повышал производительность вот этого самого труда хозяйства в несколько десятков раз по сравнению с ручной сборкой этой картошки. Секундочку. Значит, комбайн вывезли на обочину и пригнали нашу технику, нашу, которая называется просто и без всяких там выкрутасов. Называется она «копалка». Вот вы по истории, наверное, изучали, она «палка-копалка». А это копалка. Что она собой представляет? Это копалка, вот я вам пример, про комбайн, да. Наша копалка — это кружок, да, который вот, можно и сразу, сразу, без изъянов такой из металла сделанный цепной транспортер который вращается, вращается, это же вращается. Вот значит Земля вместе с картошкой берется на эту копалку и обратно ссыпается. То есть задача этой копалки взрыхлить землю, чтобы из нее можно было эту картошку достать. Ну это типа вилы, да, вилы, только большие. Значит, вот пригнали две копалки, вот сами пригодились. Это вилы.